В мире продолжает набирать обороты тренд на естественность. Многие звезды не стесняются демонстрировать свою натуральную красоту, и Вера Брежнева оказалась в их числе. 39-летняя популярная российская певица порадовала поклонников новым снимком. Артистка запечатлела себя во время поездки в автомобиле без макияжа. Даже фильтр выбрала естественный, сфотографировавшись в ярких лучах солнца. И, кстати, не случайно, Брежнева обрадовалась, что сумела поймать такое редкое в зимний период солнце, и предположила, что она, как и многие люди, ждет наступления весны. Из-за яркого света на лице жены Константина Меладзе едва видно брови, что неудивительно, ведь певица блондинка. Звезда пристала на фотографии без накрашенных глаз, а есть ли на ее губах помада, поклонники не узнают. Нижняя челюсть лица прикрыта защитной маской. Отсутствие укладки также не остановило экс-солистку Виагры поделиться солнечным снимком. В любом случае, в свои 39 лет звезда, как обычно, выглядит красиво. Кстати, Вера Брежнева уже не в первый раз радует подписчиков естественными фотками. Недавно певица опубликовала снимок с Мальдивских островов, на нем звезда предстала без макияжа, со слегка растрепанными волосами, в купальнике и накидке. Образ любимой артистки восхитил фанатов, они даже прозвали ее «Солнечной Веркой».